хотел бы поговорить с вами немножко о ноже который мне подарили вот темляк я делал сам поэтому обращаю внимание только на нож значит эта фирма magnum или бокер от magnum написано бокер by magnum значит нож мне очень понравился я уверен, что он себя покажет в лучшем, скажем так, в лучшем виде э -э, нож э -э, достаточно приличный в размерах, но в то же время э -э, отвечает всем стандартам по клинку, что есть холодным оружием. Значит, сразу отметить хочу длину всего клинка и ручки 20 сантиметров. Из них клинок занимает, беру только режущую часть, 8,5 сантиметров. Значит, навес достаточно хорош, не тяжел и не легок. Значит, накладки дерева. Я их еще пропитал немножечко маслом, да, он стал такой более вязкий. Вот, лакированное дерево. ну походу лакированное хорошо, так как лак не блестит. То есть достаточно матовый оттенок. Замок. Лайнер лок. Скорее всего для правши, но в принципе левой рукой легко можно работать. Да? То есть что хочу сказать. Значит, мне сделали гравировочку. <laughs> вот, достаточно красиво все выглядит. Значит, я смазал машину маслом, капнул на сам механизм. Он притирается прекрасно. Значит, Значит смотрим, как это все выглядит. Все выглядит примерно вот так. то есть после где-то недельки реза ни разу не почив он режет просто прекрасно значит сталька здесь заявлена 440 440 стайный стил то есть просто 440 сталь что еще хочу заметить значит люфтов никаких не наблюдается ни поперечных ни продольных возможно со временем они будут Значит, при работе очень удобен. Есть подпальцевые выемки. Правда, с одной стороны больше, с другой меньше. Ну, я думаю, это из-за замка. Значит, что радует? Форма Боуи прекрасно. Толщина. Самое толстое место. У нас 3 мм. Свод. Фальш лезвие что еще хочу сказать значит другим хватом достаточно удобен просто я бы сказал даже предназначен просто для него да для этого хвата вот центр тяжести находится примерно за впадиной что позволяет его использовать как метательный но это не стоит делать вот в принципе все клипсы нет но, в принципе, на такую ручку это будет просто ужасно, поэтому это рабочая лошадка без клипсы. Поэтому клипсу, если поставить, будет слишком толстая. Рукоятка работать будет неудобно. Еще меня смущает как бы замок, потому что пружинка-то действует, но достаточно тонкая. То есть, если вы посмотрите, она да, достаточно тонкая, но тем не менее материал, в принципе, хороший, я думаю, что рабочая лошадка. Большое всем спасибо за внимание. Вот все, что будет происходить с этим ножом, я буду рассказывать. Но он у меня, конечно же, не на постоянном счету, он у меня как подарок, поэтому я буду его беречь.